Здравствуйте, уважаемые родители! Я сегодня хотела поделиться с вами с медовой лепешкой, которая помогает вам избавиться от кашля. К медовой лепешке мы добавляем чайные ложки меда натурального, главное, чтобы он был натуральным, и половину чайной ложки горчицы, и топленое масло от курдика, тоже чайная ложка, и на таком флакончике 0,5 миллиграмм воды, любая вода, не кипяченую можно и кипяченую, она никак не повлияет на состав медовой лепешки. Эти по чайной ложке берем, накладываем на железную кружку и поставим на водяной ванне. Вот, на таком водяном ванне. Не доводим до кипятка, только разогреваем. И чтобы она растворился. Потом добавляем муку, пока она не будет лепешкой. Вот у нас уже готова лепешка. Она не должна прилипать к руке. Вот. Я специально приготовила такой салофанчик. Накладываем на салофан и накладываем его на голую грудь ребенка. Можно и для взрослых принимать. Будем держать лепешку 25-30 минут. В зависимости от возраста ребенка. У моего малыша 3 годика, я его держу 25 минут. Вот лепешку вот сюда вставляем на грудь, на голое тело. Потом обматываем платком, чтобы эта тут лепешка не упала. И дальше ребенок может играть с этим лепешком. Вот, дорогие родители, можете так использовать эту лепешку, чтобы быстро избавиться от кашля и от мокроты. Желаю вам быстрого выздоровления. Спасибо, что прослушали мое видео. Если вам не трудно, сделайте пальчик вверх. Спасибо. До свидания.